Привет, ребята! Сейчас я буду показывать, как я развожу огонь на гараже. Так, сейчас потыкаем. Мне кажется, все нормальненько. Так, эту ставим. Так. Вся ушла в жопу. Блин, так. У нас есть старенькая газета. Берем ее, открываем. Можно вот так. Я буду ее такую трубочку, и потом думаю, вот так вот пойдет. Так, стоп. Надо сначала нам вытащить дырочку сделать. Ой, там уже горит. Вот. Подразумеваю. Вот так вот. Зараза тупая. Засунуть ее. Вот так вот. Сделить. Блин, муха, блядь. Берем вторую газеточку. Еще жесть. Просто накладываем. Офигеть, ребята, пиздец, нах. Бля, еще хочу. О, теперь потом. Видок, дымок и огонек. Нет? Вот так вот. Стой, куда, блядь? Стой, сука. Куда-то она собралась. Так, сначала нужно уголки. Вон туда вот. И вон тут. Да. И вот так. И вот так. Сейчас будет охеренно. Ох, блядь. Уи. Так, потрогаем. Ай, хорошо. Так, ребят, я пойду еще возьму бумажек. Блин, тут надо было. Я не снял, блин, вон горело только что. Тушу нафиг. Берем еще бумажку. Прям посмотрю, вот и не могу завести, если мы со своей дома не можем решить. Ну вот как посмотри, вот посмотри после своей, вот не поверишь, когда завели, да, я не мог на эти морды смотреть, мне казалось, как чарка, вот собака, а сейчас я смотрю, как бы вот расцеловал бы. Трипен. Мипен. Ой, нет, это еще рано. Так. Твою, блядь. И быстренько вот сюда. Вот сюда. Папа, смотри! Ой! Ой! Огонек! Изгон. Полетел куда-то! Фига. Еще у нас есть.
Блин, это похоже как на дракона. Гори в аду. Да. Ой, откончился. Ну ладно. У нас еще есть вот это. Куда полетели? Кимоно! Нахуй. Не гаснет. Не горит. А можно спичечки? На подогрев поставь шашлык и маме отправь сообщение. А можно это? Спички. А для чего? Разжечь. Спасибо. Спичечки у нас. Сейчас все будет. Можно я разжёгнусь. Спичечки. Вон, видите, там палочка горит. Гори в аду, сука. Ад. Ад. Это ад. Ну, теперь бежим за шашлычком. Вот это шашлычок. Сейчас пламенем хватит, я за бумагу. Так, я подложил туда журнальчиков. Фу, банды горят. Ну и пофиг. И сразу весь журнал. 3 кота. Это просто там 3 котика сейчас. Так. Так, это надо вот это вот. Вот это. Надо оставить. А вот это. Жрать нахуй, блядь. Сейчас я буду спичечку опять бросать. Так, бросим нахуй. Ладно. Грязь. Так что-то не идет. Огонь! Выходи один на один! Люди, блядь. Огонек, что-то там не горит. Сейчас загорит. Так, надо пойти попросить досочек.